Это что за такое место? Хорошо, что у меня есть это. Ну, у меня вообще все свои оружия есть. Это что-то странное. Почему они у меня все есть? Кто в них вивнул? В той серии, давней серии у меня же не было. Петра. Сегодня с вами Топкаски. И я выживаю против друга моего. Он сейчас придет ко мне, и мы будем баситься. Я его убью. Вообще я его убью с этого. Убью его. Всякое. Пока что можно пожить где-нибудь, пока что он заходит. Может, он там не зайдет, может. Ой. Ау! Жареная курица. Вот так. Жареная курица бесплатно покупайте из Макдональдса. Жареная курица. Жареная курица из Макдональдса. Жареная картошка фри. Бомба яйца. Ой, боюсь. Так, сейчас были. Это что у меня есть? Это что за точила моя? Поеду куда другой какой-нибудь мир. Ого, куда я приехал? Тут целая водная установка. Ой, тут еще люди спят. Со мной все нормально. Друг. Ой, я своего друга убил. Ну и сам подышу. Ой. Это спящий. Это спящий сон. Чтобы остыть, собраться с духом, сделать шаг вперед и заявить о себе громко. Напитки с соком, холодный чай, вода, аура. Чака. Надо его убрать. А вон еще с кидом. На меня кто нападает? Я же на этого не нападал. Перестрелка с вашей. О, вон мой друг. Еще один. Ой, что меня все валят? Заварили. Что меня все валят? Это не мои друзья, это прямо... Убивай. Ну что они на меня нападают? Я с одного удара буду их тогда убивать. Где там мой жучок? А это кто еще тут? Меня задавил этот Васька. Меня задавили что? Тик. Хоть, прятаемся. Сейчас буду убивать быстро, но незаметно. Что все убивают друг друга? Чекай, что меня убили? Что меня заметил? Ну, кто меня стреляет? Или пацаны? Вы пацаны? Или мужики? Не знаю, кто вы. Вы не мужики. Девушка,
Не надо вам этого. Почему не надо? Надо. Давайте Хоть сколько тут нубов. Вообще. Знаете, сколько таких ко мне ходит каждый день? Каждый просит Нубики. пантеру, дракона, тигрицу. Так. Перепрыгаем через рвов. О, нет, мой друг Васька. Ой, вот мой друг Васька. Мой друг Васька меня не убил. Ну что меня пристали? Ко мне еще эти пацаны пристали. Ты снимаешь видео или нет? Совет. Часто примитивные идеи оказываются эффективными. Я так понимаю, тебе не очень такое нужно. Ну ладно. Ну, что на меня эти пацаны тоже? Слежку за Быковым. Зачем? Задание киселяч. Если справлюсь, Сколько тут вообще людей? Слежку. Этих, Угу. Мне кажется, я знаю. вот этих людей с защитами. Цена вопроса? Бутылка газировки и 2 пачки чипсов. Такой я. Слушай, ну тогда все. Слышь, пацан. Слышь, пацан. Ты на меня доигрался? Сколько пацанов на меня доигралось? Настолько много пацанов доигралось. Хоть. Эй, меня убил ты этот пацанник. Челик. Чел, ты чё пристал? Это пауки. Тяка, походу. У меня все, походу, доигрались, да? Пацаны! А, вот. Тут много еще пацанов. Тут еще и стволов. Что они пристали ко мне? Эти пацаны. Надо вот это убить незаметно. Убил его незаметно. Вот сколько тут человек вообще. Тут много неубитых челиков. Тут столько их появляется, что мне забагнуть этих челиков. Я баг, который убивает много челиков. Вот этот челик меня очень бесит. И вот этот. И вот этот меня очень тоже бесит. Чака. О, челик какой. Чака вон скрылась. Который скрылся челик. Он еще один челик. О, нет, этот челик ко мне пристал. Запись вашего сегодняшнего собрания, столов. Заканчивайте. Отстань, челик. Произошла утечка. Так сколько челиков вообще бы тут до бесконечности. Я хочу с этим челиком убить. Ну, здесь я точно их убил. Челики. Ой, челик. Такой челик. Фух, бил первого. Челик. Естественно, сами таскали. Секунду, сколько мы челиков убили еще. Дом, все в семью. Помнишь? Омуля. Это что за подставка? Надо его зафиксировать. Так, вот здесь вот цену. Скажи еще, что я тебе за все это хвалить должна. В общем, можешь, потому что пили еле вместе. Знаешь что? И отныне пусть здесь записывается. Может так? Кончай это, власть. О, все его нету. Ну, напоследок один вопрос. Ну, теперь спокойный. А вдруг скажет, Не знаю. А это как? А, это как существо появилось здесь? Привыкай, крысёныш. Следующие 10 дней Ты крысёныш? кроме электричества не увидишь. Да, Анастасия, Ну, надо полицейским в окно пилкать всех. Пойду в окно пилкать. Ты поступил на чувак. Кстати,
бандитских дежурств. Кул. Полезный Да. опыт. Ты должен раз и навсегда осознать, что лизать нужно не ту задницу, которая выше, а которая ближе, которая на дежурство оставляет. О, как он так. Красиво сказано, Андреев. Вот даже ты начал соображать. Молодец! Ой, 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 меня еще замучат. Фух. Доброе утро, самая обаятельная и привлекательная женщина. Тихо, тихо, тихо. Варим, варим, варим. Поганец, как приятно. У него вот такая... А что такой хвостик? И вот такой, ой. Ну, в тут похож. И он очень колючий. Ага. Я какую-нибудь шапку куплю новую. Какую-то новую шапку. Тут все. Вот эти. Вот это новое. Покупаем. Вот это. Нету. А свою шляпу надену. За полицейскую. Походу надо отмочить кого-нибудь и засунуть в печку. Угу. Я так не понимаю, а что происходит тут? Я ж никогда не понимать буду. А где тетя Зина? О, тетя Зина. Вы. Я горю. Дым. Кто-то появится здесь, тот не выйдет отсюда.